Ты сшей одежду для души, ведь ей неловко. Ее знакомые давно форсят в обновках. На ком-то шаль из равнодушия с камнями, на ком-то злоба и двуличие с шипами. А кто-то платье шил вечернее из лести. Кому-то нравится носить наряд из мести, а ты одета в простоту и сострадание. Они не в моде и остались без внимания. Ты в детстве платье из доверия любила, твоя душа его с годами износила, оно теперь трещит по швам и стало тесно. Но зло и зависть для души неинтересны. Зачем пытаться не свою носить одежду? Взамен сомнению примерь к душе надежду. Наряд из плетен, как костюм для маскарада. Фальшивых масок на душе совсем не надо. Пусть лучше совесть, чем пустые обещания. Пусть лучше платье из любви и понимания, чем мини-юбка, что из выгоды пошита. А лучше душу оставляй совсем открытой. Души наряды ты не спеши менять по моде. Чужой совет по стилю вряд ли ей подходит. Наряды душу без сомнения украшают. Но без души одежда роли не играет.